Дорогие друзья, с вами я, Мансур Кизет, Мансур Call of Duty Mobile, и я покажу вам Васю, который весь день, весь месяц, весь год уже мне грустит. Эй, ты смотрите. меня не забыл? Алдияр, это Наруто Узумаки Алдияр, который чуть-чуть кобздец. Вот, хвост это его. Вот наш Вася. Вася, это Маша сейчас написала. Мы здесь готовили ролик, а здесь она, написала. Ну, смотрите, какой он вот такой, смотрите, весь грустный. Она еще и запряталась, она уже 4 года. Смотрите, он 3 года уже таким грустным ходит. Не плачь, братан. Ладно, понимаешь, Не плачь. 4 было ребенка, но один умер. Не плачь, что? А 4 не подписываются на канал. Скоро 10 миллионов будет. Не плачь. Да он весь грустный, блин. Еще только что Мася. Написал. Привет. О, привет. Это мой друг Мади. Здорово. Мы Мы здесь снимаем ролик. на YouTube канал. Вот. И там, вот здесь вообще как здесь. Смотрите. Сюда вот только что одна тупая кошка написала. Смотри. Прикиньте. Вот. Ну это же ужас. Смотрите, вот куда подписала. Еще там, туда написала. Вот там. Вот еще. Не видно только. Вот еще. Вот написала. Вот еще. Она уже весь день писает. Надоело уже. И убежала, за собой не убирает. Ладно, всем пока-пока.